на максимум, да? Да. Но за хуя пускать не надо. миллиметра два, три не больше. Во-первых, я на руки И легче. Ну, когда сгораешь. Ну, приблизительно 2 миллиметра все, ты вот так вот опускаешь. Вот, ну, в таком положении. Просто я уже... Самое страшное, когда есть желание убрать все лишнее с плиты. Вот, вот нельзя так. Вот потому что, как правило, когда так роблять, то, аминь, вал не остановился, поспешили. Вон, воздух есть, дули, ну или во всяком случае, кисточкой можно смахнуть, ну, чтоб не мешало. Ну, цель. Нет, ну, техника ну, Да, так, ну, руками со станка ну, последнее дело. Так, вот, все. Мешок, платформа, откручивайся, да, я думаю, Тебе эту переставить, упор, ну, ну да, упор я для ну, чего при, его? поля? Рассказываю. когда ножами часто пользуются, строгают, ага. та часть, где больше пользуются, она быстрее подсаживается. Ага. То есть вот эта вот часть, где больше строгает, ага. она первая садится, поэтому его передвигают туда, где ножи более острее. То есть самая острая ножи вот тут на краю часто остаются. Ну да, то что меньше. Меньше, ног. Ног, но. Итого. Да, все, все всегда, старая, ну, старая составе, всегда острый край для ну таких тонких вещей. Когда, но ну, это не у нас. То есть это не у нас. Когда надо что-то в чистовую сделать, то есть гоняют, гоняют там, а потом надо подбрить, как говорится, снять. Вот это всегда оставляет какую-то часть, она на любом инструменте оставляет острую часть до последнего. Вот. Тут передвигается болт, вот откручивается, раз перекрутил, тут, тут перекрутил, ну все есть, вот он болт перекру, перекручивается, так что, ну вы этим заниматься не будете. Так что, да, вот эта херня специально, чтобы слушай, уменьшить твои шансы попадания вот, в ножи. Да. То есть оставил сколько тебе надо. О, все. Да. Рабочую, да. А да. Сколько, да. Сколько, смотря как да ширина да. да. Рассказываю. Когда строгаешь на станке, чтобы вот тут никакая обезьяна вокруг тебя не лазила. Тебя вообще не должно ничего отвлекать. Ты на напарник стоит с собакой. Да. Не, я не а шучу, да, потому е, что смотри, понятно, что быть то есть, там... есть да. может. Концентрация. Просто, смотри, вот у тебя, грубо говоря, трехметровая доска. Что вокруг происходит, я вообще не касается. А как хоть шахеды падают. Ты пошел, ты вот работаешь, а вот там обезьяна идет, ей срочно надо мешок вынести. И вот тут я, конечно, вот этим дрючком его хряпнул потому что ты тут, ты в ножах, ты самый опасный был. Конечно. А вот тут -вот еще. Э, э. ну, Плати, я смотри, смотри, вот тут, вот, вот я торпи, А там кто-то, вот, держи рукой. Да. Нет, не, подержи. Да. да, а тут обезьяна а слишком. Смотри, Понимаешь, он пошел. Вот, вот держи, просто держи хорошо. Ты с меня не уйдешь, я жду, и ты можешь написать. Да, понятно. Дел. Ну да, тут же оборот. Да, тут физика уже работает против тебя. Вы... Да. Выстраиваешь базовую часть. Делаешь ровно, выравниваешь и отбиваешь угол обязательно, чтобы был у тебя 90 градусов. Но если не будет у вас угла, будет какая-то там трапеция, вы его никогда Жиря. не ставите до конца Можна перчатка пробити, ну один раз. Ну ходить, ні, воно не А Потом вони ще штуки їдять, а тебе хуй приглашають. А я тебе їм покажу. Все. Вроде не послал, но на по Да На этом попал. А да? Зимой робил, холодно было, пальцы занемели и ножи, ну подсели. Он скачнул брусок, ну и попал. Она а бруску была да, для этой штуки. Ну, он не да, прыгнул, я пойду знаю, он. Даже и не понял. Самое а, интересное, что ты попал. Все, а я... дымы. Видишь брусок? Это что, горбатый, я специально такие выбрал. Короче. Вот я ту сторону, вы будете первую выравнивать. Вот, нет, там, все. Так, там, там. Вот, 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 вот эта сивша тебя интересует. То есть вот эта вот сивша, она как раз твоя. Потому что если ты так по лодке начнешь строгать, она у тебя так и пойдет, ты ее так и будешь гонять до последнего. Ее можно вытянуть, но это долго, песня. Долгая песня. Oh. Бачишь, вот он качается. Mm -hmm. Вот чтобы с него сделать что-то похожее, ты должен поймать вот этот вот момент, когда между тем и тем среднее. Но mm -hmm. это уже навык у тебя. Я специально взял такую доску, неровную. Не надо его сейчас сразу загонять на уметь. Вот если тебе надо, ты ограниченный, по толщине, по материалу, ты ограниченный. Вот стараются догнать, а потом говорит, не получилось. Вот конечно не получилось, потому что ты материала дохуя снял. Взял, чуть-чуть поставил. Выставляй по чуть-чуть, да, тоді оно будет постепенно догонять. Да, да, если я... там взял да, туды, то сразу будет съедать и ты ничего не сделаешь. Я сейчас покажу 2 секунды еще. когти над ножами старайтесь не держать. Доска скакнула, прыгнула. Все, приехали. Все, вам хватит этого. Рука прошла, ты спокойно дышишь.

уже на этом остановиться. Да нахер допустим 47. Я сейчас покажу. И отбиваю